Я купила эту помаду, которую жестко расфорсили в англоязычном ТикТоке, а русские девчонки сказали, что это бабкин цвет. Но я считаю, что это охуенный цвет. Я когда его увидела, я сразу заказала, хотя я редко так делаю, но мне очень хочется сделать с ней одно лип-комбо, и я надеюсь, что это будет так же разъебательски в жизни, как я представляю это в своей голове. Давайте скорее это, блядь, увидим. По контуру я буду наносить вот такой карандашик Элиан. Переходим к самой помаде. Она увлажняющая и такая розовая, перламутровая. Я не могу, я балдею. Мне так нравится. Просто буду наносить ее на середину. Она даже пахнет прям бабкой. Да, это именно так, как я себе и представляла. Блять, по-моему, это охуенно выглядит. Пиздец. В России это 303 оттенок. Если вам впадлу искать, то в свой телеграм я кину ссылку и на карандаш, и на помаду. Это просто не знаю. Напишите в комментариях, как вам. Не зря ли американцы зафорсили эту помаду. Блять, по-моему, просто пиздец. Я очень довольна.